Мой авторский расклад «Любовный треугольник». Значит, посмотрим. Так, первый вопрос. Какой мужчина как личность? Выпала карта «Семерка трев». Ну, карта говорит о том, что Видите, как вот крысы, которые любят денежку. Карта говорит о том, что он очень такой практичный человек. Он не отпустит из своих рук или, как вот здесь, крысы, зубов все, что ему принадлежит. Он такой хищный, он может защищаться. Он очень такой пронырливый, очень умный и очень ловкий и изворотливый. Вот такая личность. Так, второй. Кто для него жена? Так, выпал король Треф. Ну, для него жена – это прежде всего стабильность, это род. Видите, как вот здесь дерево, которое очень хорошо укреплено. Это для него защита, опора и надежда. Так, третий. Кто для него любовница? Ну, видите, как для него любовница выпал который говорит о том, что он чувствует благодаря своей любовнице таким жнецом, который что-то может сам сделать, то есть как он чувствует себя мужчиной с большой буквы, то есть что он что-то может в этой жизни сделать сам своими руками, то есть как вот так вот его любовница вдохновляет. Так, четвертый вопрос. Как он относится к тому, что у него одновременно две женщины в жизни? Ну, выпала карта, видите, как э, король пик. Карта говорит о том, что ему это нравится. Видите, как вот цветок здесь. Он э, чувствует какие-то романтические чувства, какие-то романтические отношения. Он себя чувствует живым. Ему это нравится. Так, пятерка. Как собирается строить отношения с женой в течение полугода? Вот, видите, выпала карта. Король. Здесь был валет. Это валет Бубен. А это король. Король Бубен. И карта говорит о том, что... Если его не поймают, то все будет так, как, как было. Хотя видите, как вот эта вот рыба, она пытается, вот этот кораблик, может быть и съесть. Но как не пойман, не вор. Вот так он будет себя вести. Так, шестой вопрос. Как собирается строить отношения с любовницей в течение полугода? Выпала карта шестерка червей и ведь, видите здесь звездочки как бы здесь природа все спокойно то есть никаких таких кардинальных изменений не будет это для него спокойствие какое-то расслабление и больше ничего как какое-то путешествие определенное или какое-то приключение определенное вот так он будет себя вести с любовницей. Так, седьмое. Что держит его возле жены? Ну, выпала туз червей. Карта говорит о том, что возле жены его держит долг. Как вот видите, мужчина, который стоит. Он такой весь красивый, джентльмен. То есть и статус определенный держит его возле жены. Ему это нравится. Так, восьмой вопрос. Что его держит возле любовницы? Ну, возле любовницы его держит приключения определенные. Это как корабль, путешествие, это как какое-то приключение, э -э, как э, какое-то путешествие. Это у нас получается э, карта девятка пик. Э, то есть э, какие-то определенные желания, которые не реализует он со своей женой. Так, девятка. Как будут развиваться отношения с женой в ближайший год? Ну, здесь выпала карта трехлистник, да, клевер. Это получается у нас шестерка бубен, ну, которая говорит, что вот удача определенная какая-то будет. Он с женой все равно будет. Так, как будут развиваться отношения с любовницей в ближайший год? Тоже теплые любовные отношения будут, ничего не поменяется. Туз бубен выпал, и карта говорит, что солнечные, такие теплые, возможно, поедут в путешествие какое-то за рубеж в солнечную страну. И форс-мажор, какой может произойти в этом треугольнике в ближайший год. Ну Выпала карта семерка бубен как бы форс мажором возможно, как здесь видите, две совы, где-то какой-то выбор у него будет присутствовать, то ли быть с любовницей и отдаться увеселением, то ли быть женой, так как клевер это еще деньги, это достаток, это удача, вот, он будет стоять перед выбором, что же ему выбрать. То ли утехи, то ли какая-то стабильность с женой.